Проблемы, состояние и развитие лесной отрасли страны, охраны культурного и природного наследия, биообразования растений, зеленого строительства города в центре внимания участников круглого стола. Мероприятие объединило ботаников, лесоводов, дендрологов, экологов и студентов АГУ. Моей работы монографии, то здесь было сказано, что это результат более 40-летних исследований автора. Дело в том, что эта работа появилась не случайно, потому что в лесной отрасли нашей страны в области охраны растительного мира, биологического разнообразия сложилась очень серьезная критическая ситуация. Необходимо было найти решение, как дальше рационально использовать эти ресурсы и дать практические рекомендации, чтобы спасти эти уникальные наши богатства. По мнению председателя Госкомитета по экологии и охране природы Савелия Читанава, чтобы сохранить природное наследие страны, необходимо на всей территории республики организовать национальный парк, позволив только санитарные рубки. Академик Колоковский в свое время, в 60-х годах, проводя палеоботанические раскопки, выявив целый пласт ископаемых растений, пришел к выводу, что все лесообразующие породы в наших лесах являются реликтовыми. Отсюда, если они реликтовые, значит, они должны подлежать строгой охране. К сожалению, введение лесного хозяйства и охрана, они немного несовместимы. Сергей Михайлович говорит о рациональном использовании лесного хозяйства. Да не может быть рациональное использование, если вести лесозаготовительные работы. Как говорил Колоковский, надо на всей территории Республики Абхазия организовать национальный парк, позволив только санитарные рубки. Ну, есть моменты для восстановления лесов, необходимой работы. А в целом, я считаю, что эта точка зрения на самом деле правильна. Надо на всей территории открыть, создать национальный парк. Участники круглого стола выразили обеспокоенность состоянием лесной отрасли, говорили о необходимости более бережного отношения к природным ресурсам. Подчеркивалось, что научные исследования и разработки в области лесного хозяйства, интродукции и акклиматизации растений не реализуются и остаются невостребованными. По мнению эколога Романа Дбар, это связано в значительной мере с инертной позицией ученых, которые в течение ряда лет не проводят системной работы по продвижению полученных ими научных данных. Если говорить о лесной отрасли как о ведомстве, то я могу совершенно точно сказать, что, конечно, она требует реформирования, и речь не идет о том, чтобы полностью даже, так сказать, ликвидировать или задушить ее. Речь идет о том, что это часть культуры производства нашего общества. И речь идет о том, чтобы оно было сохранено как часть цивилизационного процесса, потому что это большие, огромные традиции, это специалисты, это умение вести лесное хозяйство и знать, как это все делать. Это определенное компетентное сообщество, которое нужно сохранить в форме, значит, такого культурного производственного наследия. Участники круглого стола отметили важность, информативность и своевременность данного мероприятия. В планах у организаторов провести серию подобных встреч, чтобы выработать стратегию по сохранению природного наследия Абхазии. Адица Сагария, Тимур Гугохя, Абхазское телевидение.